Островок культуры Северной Осетии в столице нашей страны. Совсем скоро Осетинский театр отправится в Москву, чтобы представить зрителям 3 спектакля. Показы пройдут в рамках больших гастролей, организованных Министерством культуры России и компанией «Росконцерт» при поддержке концертного агентства «Мерт». Большие гастроли – это, наверное, один из лучших проектов, который на сегодня существует в нашей театральной семье большой, огромной. Мы очень благодарны Министерству культуры Российской Федерации за то, что есть такой проект, и мы можем знакомиться друг с другом, знакомить свою культуру с огромной, большой, красивой страной. Билеты продаются, ажиотаж вокруг нашего спектакля создан. Я благодарен компании «Мерт», которая помогает в продвижении театра, Осетинского театра. Огромное им спасибо. Надеемся на хорошие гастроли в Москву. Это очень волнительно. Долгие репетиции, часы подготовки, отточен каждый жест, каждая фраза. Сейчас артисты театра работают над спектаклем «Овод» по мотивам романа Этель Войнич. На осетинском Овод заговорил благодаря переводу Тотраза Кукаева, а режиссером спектакля выступил Эльдар Трамов. Работа с Эльдаром Трамовым в первую очередь отличалась тем, что это было все очень быстро. У нас было мало времени, потому что человек, он занятой. Были сложности перевода. Не все звучало, мы долго искали подходящий текст. Ну, долго это как, сутки. И на второй день мы вышли на сцену. То есть у нас не было читок, как это бывает в театре. Мы сразу вышли и начали работать. Режиссер четко знал, чего он хочет, поэтому все было просто. Вообще его понимать было очень просто. Он очень сильно горит. Роман повествует об истории молодого, полного идей и романтических иллюзий Артура Бертона. Молодой человек, переживший предательство, исчезает, чтобы вернуться спустя 30 лет совсем иным, с чужим именем и внешностью. Главную роль в спектакле исполнил художественный руководитель Осетинского театра Гиви Валиев. Сложно далась роль, потому что я давно не выходил на сцену. У меня был большой перерыв, лет 10 я точно не играл в новой роли. А роль интересная, я о ней мечтал со студенческой скамьи. Это по-своему чувствовать справедливость, по-своему чувствовать мир и по-своему верить в Бога. Спектакль «Овод» представят в Москве 1 октября в театре имени Пушкина. Также московские зрители смогут побывать на постановке «Король Лир», получившей престижную театральную награду – «Золотую маску» за лучшую мужскую роль. Спектакль покажут на сцене Малого театра 30 сентября. Волнительно, конечно, в первую очередь. Мы не первый раз на больших гастролях. И Волгоград, и Саранск, и фестивали. Но в столице прошествие определенного времени – это очень ответственно, тем более в юбилейный год 250-летия присоединения Осетии к России, столетия автономии. Очень волнительно, потому что московская искушенная публика, тем более после того, как спектакль «Король Лир» был номинирован в 4 номинациях и даже взяли одну номинацию, особо волнительно, потому что через призму «Золотой маски», наверное, будут смотреть этот спектакль. Поэтому ответственно и волнительно. Помимо спектаклей «Овод» и «Король Лир», которые представят в рамках больших гастролей, Осетинский театр выступит на сцене театра Вахтангова с постановкой «Газдановы», которая пройдет 10 октября. Купить билеты по доступным ценам зрители могут уже сейчас. Елена Смирнова, Михаил Безуглов, Давид Хамицаев, Вадим Панченко, 15 регион.